І ми починаємо. Так, зараз науштовані повідомлення чому вони тут найпопулярніші тільки окей. Михаил, Витаю, Витаю. Зараз мы начинаем. О, здравствуйте, откуда вы? Шахол. О, господи, 18 лет есть? Нет. арт. Да, бывает. Артхаус. Не, скорее всего. Здрасте. Дети. Так, рубрика новини буде. У меня тут с переездами совсем не вистачає зараз часу, але вона буде. Обовязково на днях знову. Є уже Набралося багато інформації, тому я хочу з, вам, з вами і з нею поділитися, поділитися. А зараз ми продовжуємо поки. Привіт! Здравствуйте. 18 лет є. Возможно. Значит нет. Героем слова. Дети. это детей много? Приветствую. Здравствуйте. Приветствую. Приветствую. У вас же не стрим? Стрим. Стрим. Yes. Веськом проблемы. Вернее, с микрофонами. Приветствую. Здрасте. Меня, за... Меня зовут Артем, я донечанин из Киева. Как вас зовут? Откуда вы? Игорь. Москва. О чем здесь разговаривать, Игорь? В основном исторические моменты обсуждаю. Вы профессиональный историк или аматор? Любитель. Я Нет. нумизмат. Копаю Нет. монеты. Ищу монеты. Я задаю помню. вопрос. Но это узкая такая, можно сказать, тема. Все равно как бы ее никто не, под... не поддерживает. А вот по истории иногда любят что-нибудь пообсуждать. Ну, я... Документы Скажем так, скажем так, нумизматикой я когда-то увлекался, но это было в очень очень маленький период и это было в глубоком детстве, скажем так, еще в школе. Так, чтобы вот профессионально нет. Угу. Поэтому я единственное, что сталкивался, вот. это угу. видел сребник. Если не ошибаюсь, Владимира Великого. Владимира, да, да, да. У меня есть эта книжечка, да. Энциклопедия такая. Как бы там про монеты. Если есть. И, и золотники еще есть. Вот такие. Вот золотнички, вот серебряники. И чего? И чего вы стало. Не просто, про просто а получалось что? попадалось. Насколько помню, там герб у него, на нем на развороте угу вот как раз да, да, да. да. ну оказывается говорите, оказывается нет. у них вот, да, вот, у него такой, и у детей да. у него и у детей 2. детей было там у кого три зуб у кого двузуб потом еще там ну то есть это их родовое скажем так родовые гербы все верно все верно у каждого как бы да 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 родовое у кого двузуб однозуб был и так дальше там ползуба все верно там можно посмотреть древо у каждого у Владимира три зуба было. Ну и то, как бы, это как бы современные историки, они трактуют, ну как бы им видится этот три зуб, да. А Кто-то говорит, что это как пикирующий сокол герб старой ладыки, откуда как бы все и началось. То есть, а похож что, а на что... сокол. А не подскажете что мне, что началось? Бы, картинки сравнить. Не подскажете, что началось. Ну, вы говорите, откуда все и началось? Что, что началось, началось со Старой Ладоги? Русь, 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 я не виду. Русь, а вы знаете, что вообще-то. А в пов повести временных лет. Э, э, ну, да. в, э, в повести временных лет, насколько я помню, нет фразы о том, что э, Старая Ладога это первая, там, первая столица Руси или еще что-то из этой серии. Поэтому вы немножко чуть-чуть приплели не ну, в ту сторону. Конечно, но нет, ну как бы можно же почитать и там узнать, откуда кто пришел, как бы. Подождите, Например, они да, не, приш... Олег, они как не какой, пришли он с... он... из Ладоги. Они не пришли из Ладоги. Да -да -да. Насколько я помню. Ладога да? это перевалочный пункт. И насколько да, помню, и насколько помню, а кто, арх... а кто, арх... а подождите, ну перевал, да. да написан, подождите, давайте, перевал, давайте. Не... Давайте я закончу фразу, а потом вы будете мне задавать вопрос. Я так вот, насколько помню, археологи, э, покопавшись, обнаружили, что вот э, городище на месте вот этой старой Лады появилось намного позже, чем э, в Киеве уже был стол. Знаете, что такое стол, да? Все вы Да. Да, престол, да. да. Поэтому, ну, лада, это просто перевалочный пункт. Это историки говорили, это не я говорю. Ну вот, в той же поезде временных лет, например, упоминается такое, например, событие, как Олег с малолетним Игорем, да, сыном Рюрика, приходит в 883 году в Киев, завоевывает, убив Аскольда и Гирта, да, веролог, ну, как бы выманив, да. Вот там Аскольдову могилу у вас, хотя их несколько, как бы, вот это вот как бы все упоминается, даже такой как бы момент, да, то есть откуда кто приходит, да, Смотрите. и, как вы говорите, Смотрите. то, что было позже, опять же, вы, наверное, носово э, историка не читали, ну, хотя бы видео не смотрели, там есть э, такое замечательное, ну, как бы на Ютубе есть лекции, да, вот прям на Старой Ладоге, там шатры, там выступают историки, да, вот то, что они как бы ну слеты делятся впечатлениями. И там вот есть э, как бы э, когда откапывают эту старую ладу, вот э, там бревна лежат, да, то есть по срезам бревен, да, то есть можно определить, сколько лет до Разбег и там где-то 20-30 лет, вот они говорят, и вот с точностью, когда это лада когда это укрепление было построено, то есть по срезам. Подождите, да, по срезам бревен по срезам бревен мы да, да, можем. Да, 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 да. подождите, мы по срезам бревен можем определить возраст дерева, да, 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 точности, да. Подождите, возраст, причем да, здесь да, возраст, да, де... да, да. причем тут, там, здесь, знаете, кровь, причем да, здесь да, возраст дерева. К срубу, который из него да. сделанный. А это мы раз. можем понимать, когда вот это бревно было заложено? Понимаете, когда это? Подождите. Бревно было заложено. Подождите, это вы, вы сейчас вы сейчас только что говорите. То есть как оно гниет, как оно Вы говорите бред. По срезу дерева ничего нельзя сказать. По срезу дерева, кроме его возраста, Бред, ничего сказать. А историки... Подождите, подождите. По поводу в... повести временных лет вот вы там Нет, вы рассказываете Давайте по поводу это... повести временных лет молодой человек. Так вот я вам расскажу. Повесть временных лет является очень таким своеобразным источником, к которому историки относятся критично. И вот э, есть большое количество историков, которые занимаются занимались конкретно вот изучением повести временных лет и они могут сказать только одно что по истории по вот этой повести можно сказать точно что русь это три княжества и вот и, географически это три княжества киевская Переяславская, черниговская все остальные это зависимые это не русь Русь в историческом плане там есть, и Русь в географическом плане. Так вот, Русь, когда из Новгорода человек ехал в Киев, он написал, что они едут на Русь, они едут в Русь. Но когда они возвращались в Новгород, они писали, они не говорили, что они едут в Русь, они писали, что они едут в Новгород. Потому что Новгород не считался Русью. Это было зависимое княжество, но оно не было. Русью. Это раз. Второе. Вот это вот ваш, э, ваши мифы по поводу вот этой старой ладоги. Почему-то ваши же историки, которые написали специально для таких как вы, историю Украины, историю Руси, э, это питерские историки, э, историки доктора наук, четыре доктора наук. И вот там нету никакого бреда вот этой а, старой ладоги, нет вот это перемещения Руси до Москвы, которые у вас и все вот эти вот мифологи, их историками сложно назвать, а мифологами можно их назвать, рассказывают сказку. Поэтому ну бред, бред сивой был. Я вас Еще русского царства не было, да, вот это. Московское вот. царство Еще... было, молодой человек, Московское. А русское, а русское царство было? Князь, э, нет, э, Петр Первый входил на престол как царь Московский. И в э, издание э, Московский э, этот Ведомости или как оно там первое п, первое печатное издание в вашей России, да, которой вы говорите. Это как раз о чем там пишется. Там четко написано, что о деяниях в Московском царстве и окружающих государствах. Не, Р, не русском царстве, а Московском царстве. Вы все сказали. Можно мне теперь. Вы просто 90% болтаете. Вы еще московский рубль туда упомяните. Как, как раз вас это. Значит, так. Давайте по документу пройдемся, и я вам буду доказывать, что было русское царство. Хорошо? Это вы не мне Смотрите, доказываете, это вы историкам доказываете. Сайт российский архив. Я вам докажу, что было русское царство. Мне не что надо доказывать. Московське а, царство це дом. Так, без волонтерів теж не обійтись. І, на жаль, я ну, можу виконувати цю, скажімо так, позицію ці дії. І я можу бути ще блогером. Можу показувати росіянам, щоб ні у кого з наших українців не, не було ілюзії. І щоб через 3-5 років по закінченню війни. Не почалися ці наші фрази, бо українці дуже м'які люди. І щоб не почались фрази стосовно того, що ми можемо, може вони не всі там такі, що може, може потрібно з ними порозмовляти. Ні. Величезний паркан з колючкою. с этим дротом, лучше, чтобы он еще под напругой был и огромный ров с морозостойкими крокодилами. короче, все обано. Что такое? Тема сегодняшнего, тема сегодняшней сварочное производство. Не цикаво. Не цикаво? А Объясни... что вам цикаво, Давай... Объясни. Вот, э, ты вот, российский флаг повесил, да? Это прапор мой. Да, а, я чеш... а ты не в курсе, что это прапор Власова? Знаю, прапор Власова предатель. А, То, то есть ты предатель, да? Прос... Ты сам предатель. Не, я не вам. У меня тут друг. Я нет, я не предатель. Но это вот ж... так вот наша Влада порешала. Ты за, за под, фла... под флагом. Этот. А... Что значит Власова, цвета что? нашего прапора? Может, это... Да. Ясное небо, ясное небо, мир над головой и что красное? Хуй, не знаем мы, короче, что там, что значит, нам вообще дать пизды, мы просто любим этот флаг, мы любим Украину, мы любим вашу ныньку, и теперь ваша нынька будет нашей нынькой, батя. Классический фашист-нацист. Неправда, я самый добрый человек в мире, я люблю украинцев, я вас люблю. Ты, ты нас хочешь захватить, ты говоришь, вы будете нашими, нет, мы не будем вашими. С какого перепуга? ты будете. так решил? Вот так. Как это так? Знаешь, это есть хороший такой пример, когда бывший муж, абьюзер, не смог удержать жену, а теперь ее пытается кулаками забить, что вот все равно ты будешь моя. Ну вот у вас такое понимание в отношениях. То есть вы не понимаете, что есть соседнее государство, которое чужое вам, а то, что вы нас любите, знаете, засуньте свою любовь очень далеко. Мы вас не любим. Так я хотел ездить к вам в Украину, кушать Уж, яблочки, уже, персики Уже не ваши будешь кушать. ехать. А что уже не будешь Ковунчики. Ехать. Ковунчики. Все, я Все, больше ничего ты не будешь такого есть. Будешь грызть свою репу на своей москове. А что мне теперь, траву жевать? Да. Что мне теперь, траву Са жевать? Са сал салатик из лебеды, репу. Вот это будешь жрать шишки еловые кедровые будешь собирать орешки как белочка жрать и боярочка это все запивать а я что зря учил украинскую мову или что? ты не умеешь разговаривать украинскую мову так что шо... я же выучил украинскую мову чтобы ездить ковунчики есть и что мне теперь делать? Знаешь, ты мне напоминаешь э, одного э, россиянина, с которым мы работали, он приехал к нам в Украину, и он говорит, я выучил украинские два слова здоровеньки були, вот ты так, так же разговариваешь на украинском языке, ну может быть чуть-чуть лучше. Я здоровеньки були, если еще. и украинскую мову я очень хорошо понимаю, может быть поганенько разговариваю. Ну, Раз, це... розмов, розмовляєш ти не просто погано, ти хреново розмовляєш. Ну, як можу. Я стараюсь. Ну... Трохи, а, трішечки. кстати, есть вариант еще, ты можешь из того, что можешь есть, ты можешь мох и ягель есть. О, це добре. Це файно. Ладно, піду похаваю мха з ягелем. Іди. До побачення.